Давай еще. Давай закрой. Не возьму. Нет, конечно. Тебе есть почему. Этим наверх, самой. Он свой, слышишь. Там есть. Вообще нет, да? Вообще. Нет, слабенький. Так и не буду. А есть, он закрывает дерево. Давайте вместе сейчас умрем. Пятое колесо. Давай. Кто первый, который Андрей мощь, да? С командой. Да не снимаю. Еще, короче, надо, знаешь, Вот здесь давай замерим, что как. почти туда, туда. Бросай, бросай, раз, два, три. Бросай. Говорю, палец на шкурке прилипается. Я ему, говорит, изолента, и так, прилипит. Чё? Антон, это что с скатом тема взять? Самолик? Вон да, А самолик пришел? Ну, 2 ската оттуда, где мы забирали. И 4 от Самоли. И 2 маленьких. Быстрее, подавай, подавай, давай следующий. Привет, ну подавай. Главное, не спешите, ребята. Ну все, мы сейчас уже будем взрывать. 3-4 минуты. и уже все нормально. Давай, обливаем бока. Пошли бока обливать. Все, давай. Самое сейчас Давай. будешь весь бензин. Все, давай, давай. Надо туда тебе слезть, он сейчас по бензину. Развалились канистры. Как подпрыгнули, видео красиво. Отвали и мудрый говори,
каждый костер когда-то догорит, ветер золу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. И если беда, и если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут сил и трава, зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, и его костер завьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. И Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплее. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня. И Бог хранит меня. Что не сказать. А ну, нажми на паузу. Сгорел. Толика в кадре. И мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер золу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. И если беда, и если холода,